Друзья, товарищи, сегодня состоялось торжественное открытие камина. Каминный сезон уже в самом разгаре. Пили кофе, 2 чашки. Мальчик кушает гречку из кастрюли, но мы не видим как будто. Парнетинг. Поймали. Что поймали? Кто этого не делает? Будьте, пожалуйста, немножко честны с самим собой. Все любят. Я очень редко такое делаю. Гречку не люблю, поэтому не то, что не люблю. Столько варила, они каждый день это кушают. То, что дети, муж любят кушать очень часто, я уже перестала. Но дело не в этом. Мы уже дома, знаете, несколько дней не снимали, отдыхали, радовались жизни. Смотрите, как подстройнел. Живот убери чуточку. Да, но бриться, да, я согласна. Он должен чуточку побриться. Ну и это не я говорю. Мы друг друга поняли. Что делаем, как делаем. Дом, милый дом. Очень соскучились. 2 дня во дворе. Сегодня у нас дождь, кстати. А 2 дня утром просыпались, выходили во двор, прямо смотрели, какая красота у нас творится. Кофе пили, наслаждались. Но сегодня я еще читаю и скриншот делаю, ваши комментарии, подожду все вопросы. Думаю, влоги посмотрите, потом стану отвечать на ваши вопросы. А сегодня вечером ждем риэлторов, друзей, чтобы обговорить продажу дома, чтобы начать уже процесс. Но об этом по ходу уже мы с вами почти всем, что возможно, делимся, так что вы будете в курсе. Вместе будем продавать, вместе будем покупать, вместе будем двигаться вперед в светлое будущее. А сейчас разогреваю харису. Вчера сделала харису из айнкорн. Вместо пшеницы сделала из айнкорн. Про айнкорн, если помните, однородная пшеница, которая легко переваривается. Там все хорошее есть. Глютен 0,1%, почти глютена нету. В общем, хорошо поговорила по айнкорн. В общем, харису сделала. Прямо не хариса, а воздух, пуховый хариса получился. Эгиная хариса, посмотрите, приготовьте. Вместо пшеницы. Но пшеница тяжело переваримая, поэтому разницу сразу почувствовали. Anyway, Эгинетян, это неинтересно. Неинтересно, но полезно. Имейте в виду, в ссылках поставлю айнкорн, если хотите. Это как пшеница, но не пшеница. То есть не поддалась никаким насилием. Не могли айнкорн изменить. Геномодифицировать не смогли. Да. Что делаем? Детей посылаю в армянский магазин. Несколько маленьких. Что-то нужно купить. В духовке что-то пеку. Арка пиццу заказал. Вчера хлеб пекла. Да, такие дела. По всему и по всем соскучились. Сейчас иду доставать основу пиццы. Разогреваю харису. Будем двигаться. Вкусное будущее. Чуточку опоздала. Но хорошо сварила, испеклось, то есть. Уже знаете, да, этот процесс моей пиццы легкий и простой. Так, соус, сыр, обратно в духовку 3-4 минуты и готово. Немножко разогреем. Homework чунес, Арка? What? Homework чунес? Hello. Кутас норканес, окей. Говорю, у тебя домашних заданий нету. Ну, ребенок голоден. Из школы уже вернулся, если спрашиваете. Да. Полчаса, сколько времени, даже уже не важно. Это не школа интервальная, но интервальная нет. Как называлась интернету школа? Отдаленная. В общем, это не школа. Дети там не учатся. Дети там сидят перед компьютерами, играют со своими игрушками, со своими ножками. Иногда отвечают на вопросы. Единственный раз, когда слышу голос Арка,
когда он учительнице или кому-то рассказывает, что у него игра была, в какой команде он играет, сколько, на какой счет закончилась игра и тому подобное, какого цвета его униформ. В общем, наверное, учительница что-то про это спрашивает, и он уже активный. Не знаю, спрашивает ли про другое, скажем, какие-то задачи делают или что-то. Во всяком случае, я только тогда слышу, когда про хоккей рассказывает. Окей, сыр закончился, моцарелла. Это должно быть тельпаниш, то есть сыр-нитка, но на самом деле это не сыр-нитка. Это та же моцарелла в форме сыра вот такого. Знаете, да, что сыр-нитка называется? Не знаю, как на русском. Ну так, тяни, сыр как ниточка выходит, а это очень жирная ниточка. Ну, ей очень эта сорочка понравилась, но это нехорошо, значит снимать не будет. Это горчавая были? Ну, лава. Сестра немножко переделала, очень длинная была, взяла и, переделала. Сейчас это в духовку, и не забуду, что у меня там птица, хотела сказать. А про школы, интервальные, homeschooling, из дома учились и Лилит, и Арнак. У них совершенно другая программа была. Они раз в неделю ходили к учительнице, к учителю, тесты сдавали на месте в школе. Очень активная связь со школой, хотя и homeschooling был. А вот теперешние, не знаю, чем они думают, что они думают. Но мы выбрали лучше из дома учиться без маски, чем идти в школу. И, в общем, это уже старинная тема. Выключай сюда. Дети любят простую сырную. Here, I know. The taste says it cool down. Кстати, когда мы были в Тексасе, они заказали пиццу. Они не съели равиоли, пельмени, которые я так тщательно готовила перед отъездом, но ели лазанью. Говорит, 3 дня лазанью кушали. Лазанья? No, you're gonna make more pizza. No, this is the last one. Вот еще приготовить, обычно 2 готовлю. Но одно тесто сохранила, чтобы что-то другое сделать. Гостей встречаем, называется. А бейкутес мика тоже? Я? Pizza. Спасибо, Апсета. Все, садимся, и Хариса уже разогрелась. Дай Ари, тwas ганем таймер. Окей? It's all past, okay? I thought that Shut up. is like hard. Соглашусь, не самая такая аппетитная на вид еда. Ну, каша. Но это так вкусно. И с топленым маслом. Тот же самый рецепт, то, что готовила, да? Только вместо пшеницы einkorn используйте и не пожалеете. И на вкус такой приятный, и на ощупь. Джон. I don't want any. Сейчас изуминчи. Дети не кушают, если спрашиваете, да? Мы будем мучиться. Даже не хотят пробовать. В этом моя боль. Лилит всегда вспоминает, когда маленькая была, говорит, помню, как насильно вы меня сказали, что ей обещали, какой-то, не знаю, телефон купить или какой-то, что-то, что ее очень интересовало, и мы были против, скажем. Сказали, позволим это сделать. Говорит, как я ела эту Харису, как мучилась. Хаджан. Сейчас сюда. Окей, говорит, очень горячий, не So хочу. can you? Но, Ангел, чем карам ясно, если кельвер чатра нож. Сказал, съешь, закончи потом. Арам.
О, еще харису обязательно. Это просто обязательно. Нужно подавать с титаком, если есть у вас. Знаете, титак это не я готовила, это магазинный. Или с соленьем. Если без этого, зачем кушаете харису? Зачем вообще вы его сварили? Или ее? Арам, хватит? Ой, с большим количеством масла, очень вкусно. Это прямо масляное блюдо. Каша любит масло, это уже не секрет. Это наши бабушки уже говорили даже. Каша с маслом. Садимся. Đây ai kể tao là xa đây là Значит, этот малыш, Карлсон и малыш, так и не съел пиццу. И муж говорит, ты же не, говорю, сейчас пойди съешь, потом будешь играть. Сказала, не съешь, не поиграешь. А он и не съел. Это ты ел или он ел? Я. Муж сказал, давай приди, я тебе помогу, кусок я съем, как будто он не хочет кушать, даже 2 куска съел. Но раз уж он по-мужски сказал, я не съем и не поиграет, так и не съел. Сейчас говорю, говорит, мам, мороженое хочу, говорю, нет, пиццу закончи потом. Муж говорит, ты что, не понимаешь, он может голодным остаться 2 дня, ничего не кушать, потому что сказал, что не съест. Он копия своего папы, а зная себя, он знает ребенка. Я сказала, на 3-й день, если очень голодный будет, съест. Говорит, о, какая ты строгая. С этими нужно быть строгим, с этими маленькими капризными. Ну пусть кушает, он просто за принцип сказал, уже не хочет, потому что я прервала его игру, видите ли. Да, так что наш ребенок голодный, можете заступаться за него, не поможет. Не съест, не поиграет. Съест, пойдет, поиграет. Все. А сейчас такой вкусный был. Муж много добавила, говорит, да оставь, потом съем. А потом съешь точно? Да. Ну, он, конечно, пиццу тоже поел, как будто ребенку очень хотел помочь. От всей души помогал ребенку закончить пиццу. Армджан, люди прямо соскучились по твоему кофе, у камина особенно. Кофе поставь, быстро соберусь, уберусь. Дети из магазина вернутся, все уложу, потом пойду по комнатам комнаты укладывать. И что-то маленькое буду готовить для гостей, ничего особенного, времени нету. Сегодня позвонили, сегодня договорились, так что много чего не смогу приготовить, но такое а-ля что-то приготовим. Такие дела, такой дождик хороший. Как же это приятно, что дети не кушают темный шоколад. У нас еще много остатков от посылки Ирины, так что у нас будет кофе с шоколадом, не только. Это мы так бескультурно прямо ломали, наверное, кусочки. О, это очень вкусно был белый шоколад с ягодами, что-то в этом роде. Так сделаю. Ну, шоколад любит, когда его ломают, когда им пользуются. Все закончилось. И, кажется, дети ели. Думаю, Лилит ела. Мы столько не оставляли. Я перед отъездом прямо проверила, у себя написала в блокноте, сколько осталось.
И мармелад без сахара, который покупала из Plano. Очень вкусный был. Дочки съели, сказали хороший. Но я не могу. Очень вкусный был, как будто я пробовала. Что-то не тянет. Ну что еще хотела сказать? Все волновались, Егинеджан, как хорошо, что купили тульский пряник. Прямо волновались, будет ли пряник свежим. Очень свежий был. Люсин съела почти целый пряник. Тот с джемом. Хочу просто показать, какой свежий, чтобы никто больше не волновался. Вот, смотрите, какой мягкий, уже ломается. Да видите, какой свежий. Видим. О, человек здесь увидел. Это с лимоном и мятой. Вкусно. Это с чаем вкусно. Пожалуйста, дайте обратно наш Тот был пряник. шоколадный. Тот был шоколадным, медовым. Но эти не понравились. Маленький, нет? Маленькие не понравились. Соседям отправила. Ну, в тот день приехали, они детей позвали. Говорю, чтобы пустыми руками не пойти, дайте им. Но свежие были, хорошие были, но нашим не понравилось. Вкус шоколадный от пряников, непривычный. Жалко, свежие пряники. Что делать? Не кушаю, соседям отправила. Это тебе понравилось, а? Я. Это нехорошо. Нужно хорошо упрятать. Это я серьезно говорю. Если ему что-то нравится, он прямо теряет себя. Все, весь мир ему по колено. Он это съест и не посмотрит. Поэтому прячем пряник тульский. Люсин тоже полюбила. Люсин съела. Тот с медом, по-моему, был. Все съела. Я кусочек просто попробовала, чтобы просто на вкус вспомнить, это ли я так помнила. В лагере кушала, когда родители гостинцы или гостиницы, ну, всякие сладости приносили, зефир, пряники, конфетки, карамельки. Оттуда помню. Хаджан. Но это не мама приносила. Ice-cream. Ice-cream. Did you do your homework? Что это хотят эти дети? That's schools bookstore. О, часто. You don't have your homework, они делят компьютер. I know that's school's bookstore and I won't have enough time to finish it. Видите, какая хорошая причина. Сейчас в час начинается урок Пека, он не успеет сделать домашнее задание, поэтому сейчас мороженое должен кушать бедный ребенок. Спасибо, как частный ирархет кутек, окей? Кунтанма зевает. Одна из подружек, ну, в лагере, даже имя помню, Оксана. Она мне дала попробовать тульский пряник. Сказала, ох, я эти люблю, очень люблю, что-то в этом роде. Попробуй. Я попробовала. Или, наверное, в лагере были, скучали по сладостям. Прямо такие сладости для нас, как подарок жизни. Попробовала, влюбилась в этот пряник. И до сих пор помнила. Вкусный был, но в лагере вкуснее был. Все, Арамджан. Чай себе налью, кофе готово, кофе у камина. Не отвля компьютера, ты задопротиться с ума. Ах, как не люблю, когда днем свет включаем. Прямо не люблю. Почти час уже лампу включили. Это берем. Есть у меня поднос, уже все знаете, но я умею. 2 стаканчика или 2 чашки в одной руке. А какая чай саном, тогайс? Он пиццу кушает. 2 сахани моткер. Не знаю, здесь как удобно. А где хочешь, чтобы я актриса сидела? В той стороне? Что-то неудобное есть, Утром очень удобно, когда просто сидим, смотрим на камин, пьем, но здесь еще съемок не было.
Не знаю, насколько удобно. Ты опять приселся на камень. Камень. У камина. Это тебе, это себе, это нам обоим. Мы заслужили сладкий перерыв. Уже 2 дня кручусь, но еще чемоданы не успела. Что делать? Разобрать? Да, еще вещи в чемодане. Не успеваю. Вчера по делам выходили. Потом с детьми сидела. Пирожки пекла изумительные. В общем, отдыхали называется. А когда отдыхаете, чемодан не разбираете. Это против всех законов отдыха. Arkacan, надо пакетные кабелес? Это Амазони пакетные. У нас там 2 пакета. Один открыли, кажется. А? Вот тогда. Это вкусный бертахес. Арка что не наденет? На него только хоккейная униформа на месте держится. Остальное все падает. О, паспорт хочет. Что одевает? И с плеч прямо падает. Он такой, как будто, не знаю, не держится. Бэк оденешь, останется на месте. А только здесь падает, что-то постоянно, не понимаю. Ну, дети открыли. Мятный. О, знаете, что купила? Можно и в магазине покупать, но поскольку я не люблю сейчас ходить в магазины, зубную пасту без флорайд. И фирма, наверное, хорошая. Вы советовали от этой фирмы, если не ошибаюсь, Хималая. Советовали капли для носа. Это тоже хотела заказать, не нашла. На Амазоне не нашла. Дочке сказала, поищи, на eBay нашла. Потом, когда получим, если купила, конечно, дочке скажешь, нужно несколько раз напомнить. Но они молодые, их память немножко не так, как у нас. Потом увидела эту фирму без флорайд toothpaste. Купила, не знаю, какая, не могу советовать. Но увидела, купила, запах хороший, флорайда нету. Сейчас такой покупаем. Говорят, флорайд рушит вашу жизнь, поэтому toothpaste только без флорайд. В ссылках поставлю, из Амазона взяла. В магазине такой я не видела. Этой фирмы зубную пасту не видела. 4 сразу купила, комплект был. Дайте паспорта? Я. Им нужно новые арка увеличить. Точнее, для арка нужно покупать эти несколько курточек, кофточек длинноруких. Вырос называется. Арка быстро взрослеет, то есть рост у него быстро добавляется. У Бека как будто slow motion, а у арка fast forward. О, сердиться будет опять. И перестаньте, пожалуйста, если мне что-то нравится, мне в нем удобно, чувствую себя женственно, я покупаю разные цвета одного и того же. Скажите, какой цвет хороший. Не розовый. Это как будто, знаете, какая роза? Сушеная роза? Что-то в этом роде. Это такой цвет. Мне очень понравилось. Мягкое. Макарон или спагетти называете такой стиль платья. Мне это очень нравится, очень даже мне идет этот стиль. Я рождена, чтобы носить платье в этом стиле. И что мне писали? Опять купили одно и то же платье другого цвета. Почему вы с таким акцентом говорите? Шучу. Это я с таким глубоким акцентом говорю. В комментарии прочла, писали,
то хорошо разговаривает на хорошем русском, то вроде бы слово забыла, притворяется, то вроде акцент у нее. Вот я такая разнообразная. Я очень хорошо разговаривала на русском. Я почти 7 лет подряд, 2 месяца была в лагерях, прямо там гуляла, прогуливалась, тульские пряники кушала. Где вы были? Когда возвращалась, я прямо fluent, очень просторно разговаривала на русском. У меня 5 всегда была русского языка. У меня грамота есть для русского. Ну, не знаю, показывала мои грамоты. Но не разговаривать на любом втором, скажем, языке. Русский наш второй язык, но не материнский, не отцовский язык, не родной. Не разговаривать на каком-то языке более 20 лет, а я не разговаривала 21 лет. Это я сейчас с вами 3 года общаюсь, мой русский возвращается, комментарии читаю. Anyway, это очень даже возможно. Попробуйте, увидите, о чем я говорю. Можно забыть язык, можно забыть слова вообще. Я до сих пор туда-сюда бросаюсь, чтобы слово вспомнить. Ну да, такое бывает, не надо удивляться, не надо обижаться, надо кушать шоколад, пить кофе, радоваться жизни. И чай вскипел. Такой дождик сильный. Еще раз нужно напомнить, чтобы... Хотя Арнак, слава богу, он не лихач, очень внимательно водит, очень такой осторожный драйвер, но на его осторожность не надо полагаться, есть очень много неосторожных. А в такую погоду очень волнуюсь, когда выходят. Что хотела сказать? Вы сегодня еще смотрите влог, где я посещала подписчицу Ани и ковбойский магазин. Как будто это было так давно. Но подожду, все влоги посмотрите, все вопросы отмечу и буду отвечать на все волнующие вам вопросы. Продолжаем пить кофе с чаем и шоколадом. Ох, какой уютный чай приготовила с корицей, с гвоздикой. Хорошо сидим, как называется. Но, как говорится, можно забыть. Это нормально. That's it? Только там от пататес. И играет, и зуб шевелит заодно. Это для мороженого играл. Ага, не то хальви. Сказала, иди немножко потренируйся. Когда хорошо сыграешь, можешь кушать. Несколько раз сыграл. Думает, очень хорошо сыграл. Этот последний раз уже может попросить мороженое. Я не люблю это место. Это место меня настраивает на лентяйство. Этот камин имею в виду. Арка, гна homework ара. Хоккей играет. Кто с чем? Гна тавас, гна homework тверчатра бекнела homework канелю. Пока нас дома не было, дети пошли, накупили мороженое и мороженое парти делали. Проказники. Арибек! Эй, корчвети. Дети пришли, намокли.
Сыграл, получил, но все равно не съел свою пиццу. А мы тогда слушал дверь. Доехали домой, все равно. Я им писала, дочке пишу, make sure он очень хорошо, осторожно водит, что она должна была делать, но для спокойствия души я ей предупредила. Сейчас доехали домой, говорю, сынок, ты внимательно был, да? Внимателен был. Thank you, Ara. Thanks. Аминчара? Аминчара, Аминчарецинг. Апрек. Thank you. У них задача еще другая была. Ай, ну, так холодно, я в эту самую печку включила, центральное отопление. Каждый раз попантовая ракезмика тоже. Они все одной ложкой, это, ну, 2 ложки были, но про это рассказывала. Попкорн из амарант. Очень полезное что-то. Вот так делаю, вернулась, приготовила полным-полно и ставлю. Кто-то проходит и кушает. Очень полезно. В ссылках поставлю, чтобы увидели, что имею в виду. Так, что купили дети из разных магазинов. В 3 магазина, по-моему, их послали. Это мароль, салат. Очень хорошее масло. Соленое. Так хочется фермерский маркет. Сегодня проговорили и не договорили, едем или не едем, но нам фрукты нужны. Сейчас королек в сезоне. Груша хорошая, если есть. Но в маркете не видела хорошую грушу. Или грушу вообще не замечала. Виноград хороший есть. Сливы заканчиваются уже. Но думаю, не знаю, еще не решили. Задумываемся в маркет поехать. Разные сыры, может быть, сырную маленькую доску сделаю для гостей. Папайю любим, уважаем. Почему-то очень сильно хотела ананас. Дочке сказала, Лиль, посмотри, чтобы был такой не очень зеленый, хвост кривой, вся в папу. Ну, да, папина дочь, то есть. Сказала, увидишь такой немножко желтоватый ананас, покупай. Купила мацун, чтобы сделать мацун. То есть не сохранила чуточку мацуна, обычно как будто закваску или как опару сохраняю чуточку. Это хороший мацун, если хотите прямо такой родной, кисло-вкусный вкус почувствовать. Берите такой, если готовите мацун. И молоко, конечно. Молоко покупаю и с этим немножко замешиваю, мацун делаю. Эгина мацун. Это так. И в армянский магазин пошли. Очень много магазинов попросила, чтобы пошли. Яблоки красные. Дети любят. Купили. Герой этого сезона. Гранат. В своей красе. Гранат мужского рода, краса женского рода. Гранат в своей красе. Правильно сказала. Хочу все быстро перебрать. Это мы любим. Сейчас хочу проверить, правильно купила или нет. Спаржу. В прошлый раз совсем гнилая была. В этот раз хорошая. Перчики разноцветные, болгарские. Почему мои дети не понимают, что я прошу, когда говорю королек? Да, это королек, но я имела в виду этот сладкий сок, да, или это хурма, это королек. Подождите, есть ли разница
имена имею в виду. Это что, это что? Это, по-моему, хурма, это королек или одно и то же. Это хотела сказать дочке покупай. Это тоже люблю. Но пока они созревают, мое терпение как бы лопается. Это когда зрелые в морозильник можно класть. Потом из-за морозильника как мороженое ложкой кушаем. Очень вкусно. Ну, ждите, он поспеет из этой серии. Баклажаны. Проверяем баклажаны. Хорошая, молодец, и с точкой. Это помним, Геннадьян, больше не напоминайте. Может быть, какие-то новые зрители к нам прибавились. Добро пожаловать. Если покупаете, я считаю своим священным долгом ознакомить людей со сортами и с родами баклажанов. Это женского рода, то есть с точкой, там меньше семена, косточки, а когда полосочка, там больше семян, да. Ну, поняли, покупайте баклажан с точкой, все, точка. Инчасузо. Такие прелестные виноград. Цвет такой красивый, золотистый. Ам, хочешь грязный виноград по старинной традиции? Сладкий, хороший. Молодцы, дети. Зелень. Кинза. Очень свежая, хорошая, довольный. Это не просила из армянского магазина, не покупала, то есть там ягод. Правильно делала. Иногда в Trader Joe's бывают очень свежие. Да, ничего. Love. Хорошо. Как-нибудь обойдемся. Я должна была быть ревизором покупки товаров. Я прихожу и ревизию делаю. Хорошо, нехорошо. Наша любимая гречка. Pepper paste. Паста перца. Сцеженный морковь. Дочке, наверное, огурцов захотелось. Pickled. Kosher dill pickled. Нехорошие. Даже не хочу пробовать. Она любит. Очень много уксуса кладут, прямо кушаешь, как будто уксус кушаешь. Это все нужно уложить. Петрушка. Видите, не сказала, сказала купите зелень. Пошли и купили ту зелень, которая у нас полно. Базилик у меня растет и там, и там, и там. Ну, сказала купите зелень, пошли и купили все разнообразное. Даже хараканачи купили, там тоже столько, больше, чем в пучке базилика. Они все равно купили отдельно базилик и отдельно петрушку и это. Ну, пусть будет. Яблоки. Ой, такой королек купили, окей. Хорошие дети. Будем их держать дома. Сохраним. О, нужно еще одну вазу принести. Яблоки сорта Golden. Я очень люблю. Запаха нету. А у Golden, помните, какой запах? У вообще яблок такой запах. Где брали яблоки с земли? Арам, прям пахли яблоками. Но покупали еще в фермерском маркете. В последний раз яблоки купили. Прямо пахли как яблоки. Можно было даже без приближения почувствовать их аромат. Вот это яблоки. А магазинные, они из холодильника. Ну, поскольку дома яблок не было, сказала покупайте. Салат готовый, дочка на салате сидит.
это не Лилитян, с чем узель? Salmon, marinated, smoked. No, guys. Сказала, если маленькая пачка, купите 2 пачки. Не то, что это не понадобится, несите, но сегодня хочу что-то для гостей приготовить. Salmon bane узель, лакс, эморж бана, маринадорадас. Дети обычные, нормальные американцы. Сказала салмон, пошли купили салмон. Говорит, если бы ты сказала smoked salmon, копченая салмон, я бы поняла, ты о чем говорит. What's up? Мама летишь? No. Этот вообще свою жизнь как буржуй живет и наслаждается. Сказала, иди homework сделай, домашнюю работу. За это время он мороженое попросил. Оставил все дела, домашние задания. И пришел кушать себе мороженое. Еще и на камеру светится, улыбается. Если вопрос задам, для вас он еще прокомментирует. Зеленый горошек, любовь моих детей. Очень любят. Так и кушают. Фасоль. Молоко для Мацуны. Крем-фреш. То, что хотела приготовить с копченым салмоном или с копченой рыбой. Сметана, sour cream. Перевести прямо получится кислые сливки. Это так. Это дочка любит. Брюссельская капуста у нас всегда есть. Еще фасоль зеленая. Баттер для выпечки, масло для выпечки. Ну, это масло вкусное, соленое, хорошее. Хотя этим маслом очень хорошо готовить pie crust. Очень вкусно получается. Ну, с хорошим pie crust. Там только 2 ингредиента. Масло, мука и чуточку соли. И если главный ингредиент масло, нужно готовить с хорошим ингредиентом. И так вкусно получается. Пай люблю. Что еще люблю из американских таких выпечек, где в главной роли масло? Пай и... Как назывался? Уф, не помню. Что-то вроде пай опять. Так, пойти заканчиваем. Рукола. Салат. Макароны. И еще макароны. Разноцветный мармелад. Кстати, очень вкусные. Думаю, такую маленькую сладкую доску сделать. Это красивый такой цвет придает, краску. Для этого заказала. Детям заказала. Это они любят, покупают себе. Я же даже не пробовала и пробовать не хочу. Но любят. Из армянского магазина всегда это покупают. Очень вкусный фета. Сыр всегда такой берем. Перчик, чтобы сдружить с баклажанчиками. И осенние груши. Цвет какой красивый. Это даже чуточку румяный. Но еще не зрелые. Ну, имею в виду, еще не... Я люблю, когда груши прямо сочные, мягкие. Дети, Арнак и Люсин, все фрукты кушают хрустящими и кислыми. Чьи это дети? Не знаю. В этом плане они совершенно не соответствуют нашим стандартам. Стандартам наших детей. Все, закончили. Ну и, конечно, наш цитрус. Дети любят цитрус. И летом, и зимой они с цитрусом дружат. Так, сейчас убираюсь, собираюсь, укладываю, раскладываю и готовлюсь к гостям. Нет, нужно сейчас по комнатам, нужно пройтись немножко, такие дела делать домашние, и потом уже готовиться к гостям. Все, молоко нужно сразу кипятить.